То мы первое, что мы первое должны определить. Мы движемся за счет ветра. Ветер существует <как> с той стороны, да? Управление северным высотом, по плаку мы делаем, как мне ощущается, и определить, откуда он Первое, что мы берем, становимся ноги на ширине плеч. На ширине плеч. Вот это вот, вот, вот мачка у нас между ног. Передняя нога, которая как можно ближе к нам. За веревку, тот же вот, вытягиваем пару, Вытягиваем парус. Ветер дует тоже вот, непосредственно, вот так. То есть парус у нас лежит и вся доска со грудным крестом. Ветер дует в эту сторону, парус лежит по ветру. Есть, вытянули. Первая рука у нас становится мачтовой. где диалоговое слово. Правая и левая рука. Есть мачтовая и не мачтовая рука. Та, которая ближе к мачте, это мачта. Это период паруса за. <как> Первая рука становится мачтовой. Мачтовой рукой жестко держим парус. То есть основное усилие рук, тела и всего остального на эту руку. Этой не мачтовой рукой. Аккуратненько придерживаем, мышку. то есть натягиваем. Если потянулось сильнее, не можем удержать. Мне матч что было отпускаем, пару состоит у нас в руках и абсолютно лед. Обдувается с двух сторон вверх. После этого, как мы притянули пару, мы подаем пару слегка вперед. Подали пару вперед. В этом Алло. случае доска уже набирает ход. М -м -м, а ты думаешь, или на работе? Ход, и мы делаем вот такое движение. М -м -м. Эту ногу. интернет, спирт, глянь, какая там погода, ветер как дует. На ширине дует. Плечи по затока Калиманской. Мы, мы сейчас так, у, Вит у Витька тут и хотят развалять его базу. Нас приехали нас помочь. Ну, вот, ровно. ну так как наш, наши Ведь власти. Временное сооружение на пляже не нравится. Лови, Вы лови, вышки спасательные, там всякие серфинг-станции. Уже в затоке начали поломать. Мачтовая рука, плотно настоять, Горки эти, знаешь? Надо быстрее, пыль, ну, мы пар. с детьми Но приехали сейчас, как вот учат, пару ставят. Вот, ну ладно, Нет, давай тогда. Задать. интересно, какая завтра погода. Мы по парусу, ну, сразу да. же Понятно? Для того, чтобы выполнить поворот. Ну, в одну сторону мы прошли, да, нам же надо вернуться в обратную. Сторону. После этого мы берем, подаем парус Назад полностью. Подали парус назад, положили его максимально. После этого доска начнет делать круговое движение и становиться на веть, носом на ветер. то есть разворачивать ее. Развернет, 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 развернет и поставит четко носом на ветер. Мы стоим вот так вот на доске. Переставляем эту ногу вперед, перед шарниром руку мачтовую оставляем на месте, не мачтовой рукой беремся с другой стороны, крестик получим, видите После этого отпускаем эту руку вот мачтовую, которая была, и переходим на другую сторону доски и подаем парус вперед максимально открытым на ветер, открытым это значит вот так, то есть ветер не будет в эту сторону. Если мы подадим пару вот так, то нас скинет обратно в воду. Максимально открытым на ветер. Раз. И оттягиваемся назад. То есть руки у меня впереди, а маску сделали это не можем. После этого же курочки разворачиваем дальше. И мы будем делать в другую сторону, с таким же самым положением ночи. Только теперь эта рука у меня будет мачтовая, а эта не мачтовая. Всем будет интересно, наверное, как развернуться. Ну, развернуться я показал, как, допустим, я хочу повернуть налево, направо, где руль, да? Объясняю, все очень просто. Парус служит у нас рулем. То есть, куда мы поставим парус, в ту сторону мы и придем. Если мы подаем парус вперед, доска уходит в, ловье, поворачивается в эту поворачивается. Если мы подаем парус назад, то доска будет ставиться на на ветер Если же мы поставили пару назад и не можем понять, что случилось, остановили и идет, Значит, ветер будет у нас в эту сторону, прямо в мать. И в нос. Это положение, когда доска стоит четко носом на ветер, называется левень. Доска не будет идти левень. Доска не будет идти ни влево, ни вправо, ни в какую любую другую сторону. Для того, чтобы набрать скорость, пробьем парус вперед. И все, обратно за сами скорость будет. Этот парус детский, учебный, детский, как, ну, как можно, можно так сказать. Его площадь 3,5 квадратных метров. Паруса есть вообще от 1 квадратного метра до 10, до 12 квадратных метров. Это огромные камберные паруса, уже с такими пузиками. Но для того, чтобы ходить дальше, каждый из вас захочет разогнать большую скорость, заглиссировать, естественно, в будущем. Для этого нужно тренироваться, заниматься. С чего мы завтра и начнем. Первое, с чего вообще начинает свой день любой серфер, виндсерфер. Вы наверняка видели парашютики, которые внизу вверху летают, а снизу да, человек на доске на маленькой. Это кайф называется ни, ни один профессиональный спортсмен без разминки, без, без растяжки не выходит на мозг. Поэтому завтра в 9 часов утра на вот этом вот же месте все, кто хочет поучаствовать в школе фиксерфинга, попробовать себя, ну, проверить, почувствовать, кому интересно, в 9 раз здесь на зарядку, растягиваемся, разминаемся и после этого приступаем за непосредственно Сейчас каждый из вас слева начнет ну, делать, слева направо, по одному подходит, пробует, задает вопросы, я на все вопросы отвечаю и корректирую каждый раз. Первое, что мы запоминаем, направление ветра. Доску выставляем сразу выставляем Ветер с той стороны, в эту сторону будет ветер. Доску ставим перпендикулярно ветру, пару сложим на ту сторону. Все, это стартовое положение. Подходим к доске с этой стороны, отсюда будет. Тебя как зовут? Да. Наташа. Как? Становишься на доску. Переднюю ножку вот эту, ближе к шарниру. Поближе. Так. Эту ногу ставишь на средний плечу, вот вверх. Вот. За веревку старт Вытягиваешь парус. Вытягиваешь. Да Ой, помогай, помогай. Сейчас. сразу на смотри, ошибка. Вот у нас вперед доски вот. Видишь? Всё. Это вперед пара. значит ты держи за веревку. Первая рука у тебя становится мачта. Вот эта рука уходит сюда. Подтягиваешь вороток. Второй не надо далеко, поближе. Раз. подтянули Чувствуешь, что затянет пару. Чувствуешь, после этого. Эту ножку переставляешь. Да. Ту ногу переставляешь в вот. Его можно убирать. Будет тянуть вперед, в него нужно утираться. После этого. Когда ты идешь, когда ты идешь, ты регулируешь парус. Вперед-вдру, назад, впервые. Вперед-влод, назад, впервые. Ветер тебя будет тянуть, бывает, будет тяжело удержать парус. Я показывал это упражнение. Будет тяжело держать парус. Когда тянет, тянет за эту сторону. Не мачтовую руку отпускаем, отпускаем. Байки. Раз. И пару становится легкой. Скажи так Вот. Все. Для того, чтобы развернуться. Бери пару Подаем парус назад. После этого до начнет поворачивать носом на ветер. Обрачиваемся. Поворачивать, поворачивать. Поставила носом на ветер. Вот. Переднюю ногу ставим вот сюда перед Эту руку отпускаем, эту руку держим, отпускаем не мачтовую руку и ставим крестик, ловим пару с другой стороны, видите? Споймали. Теперь Наташ проходит, проходишь, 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 эту руку отпускаешь и вытягиваешь парусок вперед на ветер, на ветер, на ветер, гантаж, вот так, чувствуешь, потянул, и у тебя доску начнет разворачивать дальше до конца и развернет и уже поставит в нужном направлении. Вот. Поставит вот так. Все. Смотрите, какая вот. Ну, тяжело держать парус. Парус будет тянуть вперед. Наташа уже тянется туда плечами. Плечи ровные. Корпус подаем слегка назад, бедра вперед. И висим как бы на парусе. Но не ввешиваемся до конца, чтобы упасть назад. А максимально насколько это позволяет. Координация. Всё, опускаем в раскладку.